По-моему, это самые ужасные и неудачные Silent свечи от Аутемы, я докажу почему. У меня были Silent Lemon, Silent Peach, Silent Cream Yellow и даже Silent Пингвины от Акка. Это нормальные Сайленты, но Аутема Silent Tom это верх странности. К звуку мы еще обязательно вернемся, в них какие-то дико сомнительные материалы корпуса, что они не защелкиваются в поликарбонатный плейт, но самое страшное, они не достаются вообще обратно, а просто ломаются пулером. Такое встречаю впервые. Также стем подогнан ужасно, есть просто огромный люфт, а это новые свечи, а также вобл клавиш. Ну и пружина очень слабая, а кепки можно снимать вообще без пулера вовсе. Ну и стоят они адекватных денег, то есть это не дешевка, но вот качество мне не понравилось вообще. Звук, к сожалению, тоже, но судить, разумеется, только вам.